тоже вариант, кстати, хороший. Я, кстати, думал об этом сегодня. Да? Я думал, может сделать одну лодку и 2 лодки шалашом. Но потом что-то перестал, думаю, ну Две поставь. лодки, а одну сверху, чтобы не капало. Да, да, ну или по-другому как-нибудь. Ну, короче, не стал я этого придумывать. Мне нравится наш костер сегодня. Он какой-то необычный. Вот так. чай. Это идеальный индейский костер, уральский. Вы такой костер нигде не найдете, ребят. Если не Егора не позовете, Да, да. то тогда будет еще... Никто тебе такой пень не принесет. Да, Кроме Егора никто такой пень не да, принесет тебе. да, да, да. Кстати, как нам везет, вот бензопила сломалась, да, эта цепь. Бензин есть. Бензин есть, а у нас напилено все. У нас как вообще как в бане, ё-моё. Мы как будто сами напилили. Сами Мы напилили. даже можем порубить, если надо. Нам без разницы. Да, да, да. Спасибо, да, сказать. Еве. Мы не знаем других имен, но там было написано Ева. Ну, Там где-то? да, вот на камне Ева. Нашла. Здесь была Ева. А там Алиха или как-то, блядь, мы проплыли Э, на табуретке. Да, там это мы уплыли, да. Да. Мы проплыли. А здесь Ева была. И вот Еве спасибо. Да, Андрей? Сказали, тоже что ли уплыли, блядь? Спасибо, Ева, блядь. Они не знаю, просто зачем так спасибо, много Ева, напилили, честно говоря. Хотя бензопила просто дзин-дзин-дзин-дзин. Да, бля, они прям реально, кажется, блядь, как будто вот по ровным сантиметрам были напилили. Видать, этот у нее Снайпер. инженер муж, наверное, или снайпер. Или баба пилила. Может, это лесбиянки амазонки были. Спасибо, Ева, что напилила, потому что все бухи уже валялись, блядь. Прикинь, сейчас лесбиянки амазонки в шестером выплывают и говорят, блядь, мальчики, не ебет. Как это не ебет? Ну, в смысле, пиздец вам. Первым отправим к ним Андрюху, потому что ему снятся, блядь, сны уже жесткие несколько дней. И он заскучал, блядь, потому что не пьет, блядь. Он через 10 минут такой весь в лохмотьях, в футболе, Из двух шмоток. пар такой, знаешь, везде, блядь, он дымится. Говорит, блядь, идите. Кто следующий? Ну, пойдем, хули, спасать ситуацию. Это был шаркоптер этого Щукина, что ли, летает. Скорее всего. Где? Ну, слышишь, шумит? Ружье не взяли, блядь, ёбнуть по нему, блядь. Реально летает? Самолет, да? Самолет летит, блядь. Вот слышу. Ну, это квадрокоптер Щукина. Он запустил его, чтобы засечь, кто, блядь, Ну, куда Гарус, блядь? блядь, ебать. маленький. Квадрокоптер, блядь, он у него что там, беспилотник, нахуй, военный, блядь, или что не... Ну да, раптор, Хуяривает, блядь, большой. Слышь, а там же могут сейчас, типа, по Свердловской области противопожарный режим же могут въебать. Где? Так мы давно уж ебашим, блядь, прикалываешься, что ли? Нет, вот придется, Типа, скажем, что вот пизды всё. нам даст? А? Пизды даст? Ну, типа, да, За скажем, что? а мы скажем, не мы, блядь. Нет, если бы тайга Даже погорела, пивы нет, конечно, скажем. блядь, все бы въебали, блядь. А первый раз предупреждение скажет, тушите нахуй, пидорас. И мерзнете тут. Скажем, это не мы, блядь. Почему? Так тебе, этот, блядь, тебе никакое не запрещается, блядь, чтобы тебе выжить, блядь, преступление. Пожрать тебе надо харю, жрать тебе нечего. Нет, Поймал я противопожарный эту режим харю, имеется в сожрал. виду.